Во времена, когда линкоры мерились броней, один корабль играл по своим правилам. HMCS Браздор. Экспериментальный корабль Канады, но рекорд скорости держал другой. Торпедные катера «Воспер» легкие, быстрые и смертельно опасные. Они разгонялись до 70 км в час, как спортивные машины на волнах. Они охотились ночью, ударяли быстро и исчезали, пока тяжелые крейсеры разворачивались. Это были гонщики войны невидимые и смертельно точные. А ты бы рискнул выйти на таком в бой? Пиши в комментариях скорость или